Здравствуйте, друзья. Посмотрите, как отрицательно помолодел Володя за 11 месяцев. Тот самый случай, когда реально хочется пожелать здоровья, чтобы до трибунала дотянул. Вчера произошел принципиальный поворот в мировой истории. Танки заходят на Украину. Принципиальный поворот в отрицательном омоложении организма продемонстрировал нам Володя за 11 месяцев. И это еще в глубоком тылу. С медициной, массажем, на нормальных продуктах.